Давным-давно произошла эта история в стране золотых полей, вольных степей, кисельных рек, синего моря, свободного неба и ароматных высоких лесов, отчего маленький народ той страны казался еще меньше ростом. Жили у крошки, так они назывались, тихо и мирно по хуторам по своим землям. Никто из них те леса, поля, воду или облака своими личными не считал, а просто жили там все вместе, как в рукавичке. Выращивали овощи и фрукты, точнее сказать, вырастали они на плодородной земле сами, потому как народ оставалось только их собирать да на зиму сушить. Знать не слыхивали о деньгах, потому просто обменивались тем, что кто вырастил на земле, и не слышали об оружии, потому как не имели понятия о вражде и соперничестве. Сказано собрать, но ведь томаты или, к примеру, горбузы вымахивали разбером с хату, потому имели для сбора специальные подъемные механизмы, а для перевозки и левитирующие грузовые брычки. Собирали также орехи и грибы. В грибах тех особым образом высушенных устраивали себе дома. Да-да, дома, потому как грибы те тоже были размером сельскую хату, а некоторые вымахивали в хатку в два этажа, да еще с чердачком или с мансардочкой. Это у кого как. Крыши крыли соломой и периодически делали для своих крыш модные прически. Имелся свой дизайнер по завивке и укладке соломы Владик Фуры. А из корлупы расколотого ореха делали лодки. Весельные и под парусом, то бишь яхты получались. Укрот, укрошки любя называли их чайками. Народ Синего моря жил общинами на специальных плавающих островах, а некоторые выбирали себе подводный образ жизни в акваселах в которых выращивали морскую капусту и жемчуг, используемый для украшений и в некоторых механизмах. Народ Свободного Неба обитал в летающих домиках, удерживаемых в небе воздушными шарами, движимыми движимых солнечными парусами и другими специальными механизмами на голубых кристаллах. Очень они любили запах моря и лазурь неба, поэтому строили для жизни в облаках летательные и водоплавающие машины для моря. На этих машинах летали друг к дружке в гости, на народные советы, потому как не имели у себя царя-короля, и любимые жителями всех объединенных земель особое собрание для особых песен и танцев. Очень у крошки любили молоко, и коров, которых любя называли «вымья добра», держали по домашним хозяйствам и на фермах. Мед очень любили, и старый пасечник Руды Пони с радостью делился со всеми в мае цветочно-банановым, а в августе – гречнево-ананасовым. За солью чумаками ездили на полуостров, там ее выменивали на сушеные и свежие овощи, грибы и орехи. Много жило разной живности рядом с их поселениями, животных и птиц, музрилки, котепошки всякие, или вот, к примеру, триногие дикорастущие тавры, которые паслись по степям, но практической нужды в них не было. Так только иногда прокатиться верхом, те были никогда не против. Домик Миколы Теслы стоял на высоком дереве на берегу лесной реки. Микола, собственно, и был тем мастером, который развивал науку строительства всех имеющихся по народам машин для сбора урожаев, для полетов в небесах и для плавания по морям и под водою. Науку сию постигал постоянно, глубоко изучая древние рукописи, что передавались от деда-прадеда самого деда Винчи. Машинерия, конструируемая им, использовала силу из нескольких источников. Первый источник – сила звука красивой музыки. Макола записывал у себя на студии мелодии для разных режимов управления летающими аппаратами, парение, вознесение, зависание, приземление. Укрошки были весьма музыкальными, и длинными зимними вечерами, когда весь лес снегом, любили сидеть у себя по хатам на печках и слушать для удовольствия музыкальные пластинки. Второй источник силы – сила света. Дом. Мколы был завален разного рода лампами и фонарями с отражателями и без разноцветными кристаллами, добываемыми в скалах западной части объединенных земель, до каскадных мостов усилителей луча, кусками янтаря, мешочками с кварцевым песком, линзами, светопроводящими стеблями, змеевиками, зеркальными подсолнухами, колыбами с разноцветной фруктовой светопроводящей жидкостью, которую варили на свекольном сахаре по древнему рецепту узвара, узвара гамми. Фитогенераторы энергии из корней побегов разных растений. Это был третий источник энергии. В доме Меколы для исследования экспериментов росло в горшочках великая резнотворавья. И четвертый источник это солнечная паруса. Они шили в сельской мастерской из пропитанного через светолинзы облучения солнечных дождей льна. Многое в технике Миколя было понятно, и он уже мечтал о дальней экспедиции. Древние предания говорили, что за пределами диска Земли в дальних небесах живут другие народы, потому решили всем Сверсоветом начать толокой на самом высоком дереве, чтобы, поближе к небу, мечтой, Зоря на местечко, на котором заложили обсерваторию и злитный майданчик для первой зароплавной дишки, которую решили назвать «Сокел». Кандидатами в первый экипаж зароплавцев решили принять Леня Кадыла, Йову Реня и властный Миколу. Не знал народ маленький, что за далекими степами живут злобные северные великаны Нилбоги, у которых закончилась нефть, совсем неинтересная укрошкам, которую они качали из-под земли и которые грелись и отапливались, и что вышли великаны на поиски новых источников. Строительство Дишки шло полным ходом, но Маколе не хватало одного конструктивного элемента для нового светового двигателя, который был бы способен вывести ракету за пределы стратосферы. Макола этот кристалл искал в таблице элементов и минералов. По расчетам должен быть, но нет его. Совсем отчаялся был наш конструктор и решил уже сообщить всей громаде о том, что поспешил и, наверное, нужно закрывать проект, если бы не одно событие. Ветер принес и сбросил на Майдан посреди села неизвестное бутылочное письмо, из которого хуторяне узнали, что где-то кто-то оказался в беде и в помощи в помощи, а часть сообщения вообще была недоступна для понимания.